Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня приехал для того, чтобы поблагодарить вас за совместную работу на протяжении предыдущих лет. Мы помним, как все начиналось, я имею в виду, начиналась ваша работа в этом составе, в этом коллективе. Она начиналась как раз в преддверии малоприятных для всех нас событий, связанных с пандемией коронавирусной инфекции. Вот буквально за несколько недель до того, как было образовано правительство, после этого начались вопросы, связанные с борьбой с коронавирусной инфекцией. И это было очень непростым, я бы сказал, даже сложным испытанием для страны, для всех нас, ну, для всего мира, собственно говоря. Должен ответить, что мы вместе с вами прошли это испытание тогда достойно. А оно было связано с мобилизацией всех наших ресурсов в области здравоохранения, всей социальной сферы, но и не только, но и промышленности, и производства всего того, что нужно было для страны, для организации борьбы с этим коронавирусом. И в целом, повторю еще раз, в целом мы прошли это достойно. Очень многое было сделано правительством для организации соответствующей работы и в сфере экономики, потому что кроме конкретного производства нужно было тогда принимать решения, которые отражались на экономике в целом. Ну, что закрывать, что не закрывать. Помню хорошо, как мы решали вопросы там по, ну, скажем, по стройкам, да, по дорожному строительству, закрывать это, не закрывать, как делать, что делать с коллективами, в том числе с творческими коллективами, как их поддержать в условиях, когда мы вынуждены были ограничивать их работу и так далее, и так далее. Вопросов было очень много, и в целом проблемы с поддержкой целых предприятий огромных, целых секторов экономики, они были сбалансированными и своевременными. И все это дало соответствующий в целом удовлетворительный результат и для борьбы с коронавирусом, и для экономики. Ну а в 2022 году начались другие проблемы, потому что мы убедились, что после 8 лет издевательства над людьми, которые проживают в Донбассе, нам не удается решить проблемы в этом регионе, проблемы людей, которых мы всегда считали своими, а они считали Россию своей исторической родиной, не удается решить мирными средствами. Чуть позднее стало ясно, что нас просто водили за нос, и нам пришлось принять экстраординарные меры защиты этих людей вооруженным путем. Но что началось с точки зрения экономики, мы с вами хорошо знаем. Началась буквально в самом прямом смысле этого слова экономическая агрессия против России. То бесконечное число санкций, с которыми мы столкнулись, были направлены на одно. И мы с вами хорошо это знаем, какова была цель – разрушить Россию изнутри. И не только политически, а прежде всего экономически. Создать проблемы в трудовых коллективах, вызвать безработицу массовую в стране, привести к закрытию предприятий и целых отраслей производства. Как мы знаем, ничего у наших противников не получилось. Результат оказался ровно обратный ожидаемому. У нас в прошлом году экономика России росла темпами выше мировой. По этому показателю мы опередили не только ведущие страны Евросоюза, но и все так называемые государства, так называемой «большой семерки». Мы вместе искали достойные ответы на сложнейшие исторические вызовы и в целом успешно их преодолевали. И, что принципиально важно, продолжали решать текущие задачи, активно и последовательно работали по повестке развития в рамках ключевых национальных целей и приоритетов, укрепляли международные позиции. Безопасность и суверенитет России были во главе угла всех задач, которые мы перед собой ставили и решали. Мы обеспечили достойный рост доходов граждан, реальная заработная плата, доходы
реальные доходы населения росли в целом приемлемыми, если не сказать хорошими темпами. Конечно, наверное, мы могли бы сделать еще больше, но в целом то, что сделано было достойно и с, скажем так, мягко, вполне удовлетворительным результатом. Отдельно отмечу системную работу правительства по внедрению современных подходов цифровых технологий управления. Многое сделано, чтобы вывести на качественно новый уровень процессы отраслевой и межведомственной координации. Планомерно повышать качество и доступность государственных услуг для граждан, улучшать деловой инвестиционный климат, что чрезвычайно важно для конечного общего результата. Я знаю, насколько тесным и конструктивным было ваше взаимодействие с коллегами в органах законодательной власти, с регионами, а также с общественными, деловыми кругами, с экспертным сообществом и так далее. Подчеркнув, что по всем основным направлениям достигнуты весомые результаты, и набранный темп, созданные прочные заделы имеют огромное значение для успешного решения сегодняшних, да и будущих задач, для выполнения наших долгосрочных планов развития. И мы знаем, что нам предстоит запускать новые национальные проекты, новые федеральные программы. То, что сделано до сих пор, это хорошая база для того, чтобы двигаться дальше. Вы знаете, что в ближайшее время в соответствии с Конституцией Российской Федерации пройдет процедура формирования нового состава правительства. И в этот период нужно сделать все необходимое, чтобы реализация планов активно продолжалась, чтобы не было никаких пауз в нашей работе. Поэтому я жду от коллег на всех уровнях исполнительной власти концентрации, собранности и работы на результат. Нам нужна преемственность в работе по достижению целей национального развития. И уверен, что все это будет безусловно обеспечено. Хочу еще раз поблагодарить Михаила Владимировича Мишустина, всех вас, уважаемые коллеги, за профессионализм, за преданность делу и интересам России, за понимание своей огромной ответственности перед людьми, ответственности буквально за каждый шаг, за каждое слово и принятое решение. В современных условиях все важно, мелочей не существует. Цена наших действий в это, безусловно, историческое время для нашей страны крайне высока. Ваш опыт, ваши знания, личный авторитет и деловые качества, безусловно, будут востребованы. Спасибо большое, уважаемые коллеги, за напряженную, плодотворную работу. И, конечно, хочу поздравить вас с наступающим великим праздником, с Днем Победы. Спасибо. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, но прежде всего, разрешите поблагодарить вас за то доверие, которое в 2020 году вы оказали лично мне и каждому члену Кабинета министров. Да, действительно, сразу через 2 недели после назначения тогда Кабинета министров фактически началась пандемия коронавируса. Вы сказали об этом. Ну и позже непростые вызовы, это большое число санкций, которые, говорят, превышают все санкции против какой-либо страны, когда-либо введенные. Все это нас мобилизовало. Но, конечно же, все члены Кабинета министров, уверен, со мной согласятся, мы работали под вашим руководством. Это внутреннее наставничество, которым в том числе вы с нами по каждому из вопросов занимались. Это и отраслевые совещания, и огромное количество, я бы сказал, бесконечных консультаций в режиме 24/7. Это все давало эффект. Здесь я хочу сказать, что мы очень старались не подвести здесь и вас, и граждан нашей страны, и гордимся быть частью вашей команды, Владимир. Ну и, конечно, сегодня вы сказали о том, что по Конституции подают в отставку члены правительства, председатель правительства, но абсолютно уверен, и члены Кабинета министров мне об этом многие говорили, что мы на какой бы должности коллеги не оказались, они будут четко привержены выполнению национальных целей развития страны, сделают все для
государства своего и для своих граждан. Спасибо вам за внимание и за доверие. Уважаемые коллеги, один политический цикл заканчивается, другой политический цикл начинается, но работа в интересах России, российского, русского и всех других народов Российской Федерации не прекращается. Я хочу, выражая слова благодарности за то, что нами было сделано и вами было сделано в предыдущие годы, выразить надежду на то, что мы еще очень многое сделаем во имя России и ее народа. Спасибо вам большое. Всего доброго. До встречи.